Может, первое коло завершено, первая лига не на такие результаты раздохнула, да, здесь Конечно. Конечно. Наша команда всегда ставит перед собой максимальные цели, мы всегда выходим э, э, нацелены на победу. Э, но сегодня матч был у нас очень важный за 6 очков для нашей команды. Э, думаю, многие ребята просто, э, э, так скажем, перегорели, перегорели из-за повышенной ответственности. Ну так розуміли, друге Кола там 6 балів, это дуже важко будет, враховуючи на те, що Дніпро 2023 дуже впевнено прошел первый круг, як налаштовувалися? Ну, смотрите, второй круг покажет. Я думаю, каждая команда будет, будет хотеть взять реванш за первый круг. И на Днепр все будут настраиваться, так же само, как и на нас. Я думаю, нету проходных игр, и каждый может отобрать пачки у каждого. У вас сегодня сдавался, в принципе, плюс-минус оптимальный склад был, так? Да, оптимальный состав. У нас не хватало основном одного из лидера, это Таликова Игоря. В принципе, все остальные были на поле. Есть час Прочуваты далее, да? Тут... Мы никого, в коем случае не будем опускать руки, будем работать на тренировках, будем и выходить на каждый матч и стараться брать свои очки. Задача на сезон не раз уже звучивалась, попасть, быть с призами, вот мы к ней и будем идти. А Днепро я только желаю удачи, и еще встретимся на футбольном поле, будет у нас время взять свой реванш. Это уже будет процепово противостоять? У нас с каждым коллективом принципиальные игры, потому что с, с, с каждой командой в той или иной мере мы где-то пересекались. И всегда хочется побеждать. Дякую. Да,